Так, мы летим на Филиппины. У нас были места в середине, в общем, такие галимые, а нам выделили аварийные вот эти вот широкие. По три места на рыло, И мне, и Ване. И вот тут еще какая-то белая, ей тоже выделили. Это все потому, что мы белые. Не-не-не, потому что этот самолет упадет. И нам нужно будет открывать эти двери. И так, чтобы мы спаслись, ну, потому что белые там престижные. Вообще-то мы должны помогать другим эвакуироваться, те, которые тут сидят. Да, нет, нет. Это чтобы мы вышли первые, чтобы мы спаслись давно. Нужно обязательно прочитать эту фигню. Ну там какая-то инструкция. Ой. Да, особенно эту фигню, да. Нет, не подождите, извините. Это мой журнал. А, ее нет. А, вот она. Короче, мы выучим это все и спрыгнем на этой штуке откуда у тебя информация, что этот самолет упадет? Да я знаю Иначе зачем бы нас всех садили сюда, на такие места? Почему нас собрали всех вместе? Да иначе для чего бы они нас собрали? Остров позвал нас. проинструктировали, короче, и она что-то знает, по-моему. В общем, я вообще ничего не понял, но она просто, она точно знает, что самолет упадет. Просто вы бы слышали ее, она такая пришла, такая, в общем, короче, ребята, тут, короче, нужно выучить, как открывать дверь, а то, ну, может, на всякий случай, это такая... В общем, блин, это, это круто. Не нравится уже рейс? Папа не нравится погибать не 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 мы спасем всех. So <laughs> все? Okay. Ну, либо все, okay. все, <laughs> О, как влажно! И жарко! А мы еще одеты! <связь> <связь> ну, теперь мне не модно. Фу, Переночевали в аэропорту. Вышли на улицу, дождик идет, но жарко. Прям воздух такой, такой влажный. Дышать тяжело, но Ване нравится. <связь> Он такой мягкий, теплый. И по прогнозу три дня будет дождь. Вот так вот. Идем жрать. Жрать. Первые впечатления. Филиппины это целая страна филиппинцев. Я видел много филиппинцев в Гонконге. Но тут, тут прям все филиппинцы. И такое колоритные вот такие вот. Вот эти вот маршрутки, я не знаю. Но это так, просто тук-туки. И маршрутки тоже есть прикольные. Вот, Филиппины, уже начались попрошайки Итак, наша первая еда на Филиппинах. Зашли в какую-то, ну, у меня язык не поворачивается, назвать это кафешкой. Какой-то двор вот, с малыми. И 50 местных песо стоит вот эта вот порция. Это ровно один американский доллар. Прям равнехонько. Не густо, конечно, но картошечка с мясом рис. Сейчас посмотрим. А вот и маршрутки вот так вот выглядят. Круто, не правда ли? на кладбище судя по всему я не знаю тут пепел за... замуровывает либо кости либо прямо вот так вот целиком тело кладут непонятно нас обрызгала машина поэтому ваня схватил кокос под пальмой тут валялся если следующая машина нас обрызгает он бросит в нее кокосом о еще один кокос <с> Теперь попробуйте только. Привет! Проезд в метро всего 20 песо. Вот карточка прям вот такая вот порванная мне. Мне этот автомат выдал. Но очень демократичные цены. Э, э, -э куда? Ну охренеть вообще. О, смотри, смотри. Давай, давай. <laughs> давай еще одну сорву засунем туда. Что за фигня вообще? Мы ждали там, поезд приехал сюда, он какой-то короткий. На Филиппинах мы поедим. Вот это вот 40 стоит. Мясо, яичница, рис, соус какой-то. До этого я сейчас съел два пирожка по 6 песо каждый. Вот мы едем в этом. Я не знаю, как это назвать, <решит> маршруткой, автобусом это не назовешь, джип <решит> тоже как-то, ну так. А, передаем, да? А, а сколько проезд, братан? Джипни. Местные называют их джипни. Еще будучи в Гонконге, мы сидели на улице, я продавал открытки и монетки, Ваня рядом играл на укулеле. И к нам подошла филиппинка Мэри. Мы с ней познакомились, разговорились. Она нас угостила едой и сказала, что... Да, мы рассказали про наши дальнейшие планы, что летим на Филиппины. Она сказала, что, говорит, у меня в Маниле брат, и у него там комнатка, и он может вас прилететь на... Ну, насколько захотите. Прилетел уже сюда, в Манилу мы сконтактировали с ее братом. Брата зовут Джей а. Вот он нас привез сюда, и Тут, конечно, такие трущобы. Вот эта наша комнатка, она 2,5 на 2,5 где-то. Вот. Да, не больше. Про окно расскажу. А что, про окно ты расскажи? Еще здесь дыра вместо окна. Мы прикрыли салфанкой, чтобы не заедали комары. Но в прошлую ночь это не помогло. Ну мне нормально, мне комары не кусают, а Ваню жрут вообще. Он даже хотел в аэропорт ехать ночевать. Вот, дальше про условия. У нас тут еще сожители есть. Ящерица тут бегала. Ну, правда, вот такая вот. Эй, таракан был. И правда, скалопендра. Такой же такой, вот. Скалопендра тоже. Какая скалопендра? Я не видел, Ваня видел. Покажи размер. Ну, примерно вот такая вот. И много-много ног да, еще тут, ну, филиппинцы, они же такие любознательные, им интересно пообщаться с иностранцами, нас окружили в первый вечер тут все. Потом пришли девочки маленькие, филиппинки, сюда. Ну, сидели тут часа два с нами, разговаривали тут. И когда они начали друг у друга блок выбирать, давить, давить прямо вот тут вот на наших кроватях, на спальных местах, это было, конечно, ну, Необычно, скажем так. И такой контрастик после того в Хуаляне, где нам выделили комнату с собственным душем, стиралка, там все было в полный фарш. И вот тут вот, конечно, контраст. Ну мы, конечно, не жалуемся. Люди нам предоставили жилье абсолютно бесплатно. Для Филиппин это нормальное жилье. Да, кстати, мы узнали цену. Вот эта вот комнатка, если арендовать в месяц, стоит две с половиной тысячи местных. Это ровно 50 американских, и это немало, я вам скажу. Для... Вот воды сейчас, кстати, нет. Тут туалет, там стоит унитаз без слива. Вместо слива тазик и ковшик. Вместо душа этот же тазик и ковшик. И то вода бывает только ночью, вечером, я не знаю. А днем вот сейчас воды нет. Все набрано в бедрах, в тазиках. Я думаю, что у нас за такие деньги, ну, даже на окраине Киева можно что-нибудь получше снять, а где-нибудь там в Запорожье, то тем более. Но в России нет. Я купил защитное стекло на телефон в Гонконге за 18 местных долларов. Нет, с собой нет. Или есть? Есть. А тут 100 местных песо, это 15 гонконгских. И это вместе с установкой. Причем Ваня говорит, что он в Гонконге покупал за 50 гонконгских. Прошлую. А, тоже с установкой. И вот тут вот внезапно и неожиданно новый конкурс. Итак, открытку получит тот, но открытка уже будет не с Филиппин, а с другой стороны, скорее всего, с Китая. Так вот, открытку получит тот, кто первым в комментариях на ютубе вот здесь вот напишет Гимн Филиппин в переводе на белорусский язык. Можно использовать Google Translate. Погнали. Здесь стоишь, смотришь, такое впечатление, что город нормальный, такой не бомжатский, современный. Мы присмотрелись, и это оказалось, что вот эта вот карта Филиппин такая. Вот это вот самый большой остров, основной Лузон или небольшой, ну, в общем, там, где Манила. Он Палаван, который самый отдельный остров. И тут вот даже можно увидеть то, куда мы собираемся в скором времени. Это вулкан, ну точнее там озеро в вулкане, вулкан на острове в озере. Это озеро на острове, этот остров в океане, получается, океан на планете Земля. Планета Земля в солнечной системе, солнечная система в нашей галактике. А вот это вот Манила, трава там почему-то проросла. Вот вы видите, сколько тут вулканов всяких на Филиппинах. И горы тоже всякие есть. А островов, сколько? Больше 7 тысяч островов. Ну, конечно, тут не каждый нарисован, наверное. Но более 7 тысяч. Представьте только... удалось бесплатно проникнуть на какое-то водное шоу я думал что в таких бедных странах как филиппины это сложное почти невозможно но нет мы как-то пропетляли через черный ход и да попали на это водное шоу правда шоу было ну так себе А вот бесплатная и как минимум не хуже. Даже с огнем. Вон тут на столах стоят всякие приправы, и вот приправа, я извиняюсь. Но вы сами все видите. Пытаемся вернуться домой. А дело в том, что Этих вот улиц, ну как сказать улиц, на карте даже нет. У меня есть точка отмечена, где мы находимся, но как туда идти непонятно, потому что вот такие вот трущобы, ну улиц нормальных нет и пытаемся как-то нащупать. Филиппины это страна, в которой наконец-то можно подстричься дешево. Стрижка тут стоит 40 песов всего до этого самое дешевое можно было постричься в Гонконге за 50 и то у пакистанцев на секретной квартире, на секретном подъезде. Мы думали побыть тут, ну, может, три дня или четыре, вообще, я думал, предполагал. Но, наверное, да, два дня мы тут пробыли и будем ехать дальше. Зато тут есть хотя бы электричество. Я даже начал монтировать эпизод. Вообще для здешних краев место нормальное. Просто у нас немного такой шок после культурно культурного Гонконга, культурного Тайваня. Тут люди вполне нормально живут в таких условиях.